Всем привет, и снова мы продолжаем стримить Alan Wake. Остановились мы на третьей главе. Help you folks. Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose? She's a nice girl. Ну что ж, сейчас у нас проводит трейлер. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer. But I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Еще нам рассказывают, что озеро это всякие легенды не напружено. А книжки мы как раз в доме этого Зейна видели, да, когда в самом начале в дом зашли на этом острове. В самом начале игры. Вот там книги как раз мы увидели. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The scratching hag comes for you in the dark. Childish stuff. А случаем не та, которая нам ключ дала. I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she зачем у нас контейнер died, and she had some kind of a breakdown. Я бы уже сам быстрее нашел. Вот специально сделано, потому что как бы история заодно рассказывается. Да? Well, mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. Ну что ж, пришли, заходим в дом, стучимся. To... Он даже дом вот в форме ходит. Мистер Уэйк, I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh, yes. Yes. Please, come in. Hey, this is really good. Да ладно, тебе понравится. Rose. Yes. Да. My manuscript. Моя рука, really она мне нужна очень. Да я понимаю, я знаю, что вам дано. Муза вдохновительница. Вроде Барри, у нее ничего нет. Да ну, я... что, гади? Ну, не надо было пить у незнакомых людей кофе. Я так и знал. Coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. Найдет за тобой. У меня нет сил ее остановить. Нужно заражить Агнию. Обещал, что зайду навестить тебя, если я не нужна. Ты должен завершить начатое. Я настаиваю. Ты должен зажечь Агнию. Займите силы. Уже работу. Так, я не... Меня мутило, гнев помогал не свалиться. Опять телек.
but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do, about the complex incantation I'm attempting, about this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Rose took a day from me. I had 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Мне очень интересно, зачем она это сделала, во-первых, и смысл вот данного сидения. Ну, она сама какая-то зомбированная, видимо. I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me, and left its mark. Ну да. First refill is free. Milk and sugar on the counter. Или она с ума сошла окончательно, действительно ее зомбировали. Thank you. A nice day. Так, Барри, как тебе покинуть трейлер? А Барри-то как оставлять тут? Попросить, наверное. Так, способ затащить Барри в машину. Попросить, наверное, типа этого, чтобы он помог как-то. Хотя он еле ковыляет, как он нам поможет, по идее. Еще один термос возьмем. Фонарик и пистолет пропал, опять же. Да, вот он этот хозяин этих домиков. Еще и полиция приехала. Оба. Это агент ФБР, поднимите оружие, арестован, только шевелись, и разрушил пушку прямо в диагномии. Ты где стоишь, Спилейн? Ну, Аканейл, наш главный герой, убегает от пуль. Не очень понятно, за что в него тут начали стрелять. Ну ладно. Что за, я стою прямо за тобой, маньяк чертов. Вернее, за ним, наверное. Я совсем не хотел бросать Барри, но я никак не мог пропустить встречу с победителем. Бросьте, мистер Уэйк. Давайте, допустим, расходитесь, обыщите все вокруг. Сбежали от полиции, но на свет фонаря явно идти туда не надо, разбежать надо. Куда бежать, я не очень понимаю, но куда-то бегу. Интересный поворот событий. С чего агент ФБР начал меня стрелять? Причем стреляет. Не просто пытаться меня арестовать, а именно стрелять сразу. С чего такого? А, вот он, не двигается. Сейчас по мне еще будут палить, по ходу дела. Да, сейчас, кажись, меня поймают. Да прибавить скорости. Ты бежишь как непонятно кто. Так и вообще, куда бежать-то нам надо? Хорошо, лес такой дремучий. Сложно искать меня будет. Блин, только я заплутал немного. И бегу просто куда глаза глядят.
Он ушел, парни. Давайте, мы должны перекрыть ему дорогу, да? Фиг вам. Нашел я дорогу, кажется. Страницу рукописи взял, во-первых. А вот этот туман этот, блин. Ё-моё, что это? Офигеть. Нифига себе, как машина полицейского долбанула. Одна свет бежать. Так, контрольная точка достигнута. Бежим дальше. Так, прячемся. Секундочку, надо кое-что проверить. Тут они пишут, пишут, пишут и пишут. Сейчас, одну секунду, надо отключить это. Так, звуки. Отключить все звуки. Отлично. Сохранить. Все. Все неплохо.